А ми вже Немного починаємо креатива. готуватися до Хеллоуіну. У нас у студії гость – Варвара Діордієва, креативний директор студії Світ Креативо. Доброго ранку. Здравствуйте. Нам дуже приємно, що ви традиційно під це свято приходите до нас у студії. І традиційно, я так думаю, ви готуєте багато сюрпризів, таких от якихось майстер-класів для мешканців нашого міста. Давайте розкажемо про них. Ну, у нас студия наша каждый год Уже проводит, ну, как вы говорите Традиционно мы готовимся к Хэллоуину И у нас есть э, Неделя Хэллоуина перед праздником Собственно, э, мастер-классов И завершаем мы эту неделю Торжественным вырезанием тыкв Подсвечников из тыкв Мы собираем народ на это все действо Это все бесплатно абсолютно Люди приходят к нам Ну, конечно, мест не очень много, так как мы помещаемся У нас в магазине, там, по мере возможности Ну, вырезаем мы все вместе, с детками, со взрослыми, и это очень интересно. Ну и, как бы, соответственно, мастер-классы тоже целую неделю у нас проходят. Мастер-классы без Не, мастер-классы платные, ага. потому что, да, в зависимости от количества ну, материалов, да, и сложности, потому что мы в этом году вот делали вот такой витражную роспись на подсвечниках, то есть это сейчас баночка, но мы делали там со стаканчиков. Это витражи, э, витражные краски использую Ой, вот, это оригинально, до прекрасно, я такого не бачу. Она никакого. не вымывается, не стирается то есть это профессиональными инструментами как бы сделано у нас мастер елена пупаза приходит к нам и каждый год расписывает с нашими учениками вот такую вот красоту соответственно это еще внутри может какой-то быть даже какая-то свечечка да свечку да? можно свечку можно насыпать черную фасоль и поставить маленькую свечку тоже будет красиво также у нас были у нас были мастер-классы помимо подсвечников еще вот такие вот из полимерной глины украшения тоже тыковки можно на телефон повесить можно кулончиком повесить, как угодно. Э, мы летучих мышей, мы делали вот такие декоры на стол. Праздничные, поэтому как бы, мастер-классов достаточно много. И люди приходят, собственно, им интересно. И сейчас вот каждый год все больше и больше, Хэллоуин все-таки набирает оборотов. Если в прошлом году, э, допустим, даже те же кофейни украшались так одна, две, пять. То в этом году уже массово украшают заведения, школы, э, детские сады даже уже подключаются. Э, магазины очень многие подключаются. Очень часто приходят люди и говорят нам. Ну, вырежьте нам что-нибудь. Мы говорим, ну, это достаточно просто, вот, сделать вот такие вот стикеры. То есть вы можете сами их сделать, там, в торт, угу. в, в, капкейки. в капкейки, да, в цветы. Можно поставить горшки с цветами. Вот в тыкву, вот как у нас сейчас здесь показано. Поэтому это достаточно легко. У нас все это стоит для примера. Вы можете купить бумагу и просто вырезать себе вот таких стикеров. Очень удобно, красиво украшает абсолютно все. Mm -hmm. Mm -hmm. Есть такие и более страшненькие варианты. Mm -hmm. Типа, вот, кто-то приходит, а ты так оп, и кидаешь его на своего соседа. Ну, на самом если не очікує, то достаточно э, mm -hmm. страшно. Mm -hmm. Mm -hmm. Yeah. А как, как на мастер-классе стоит записываться? Регистрация какая-то Да, yeah, у нас как? есть группы в соцсетях, на Фейсбуке, в Одноклассниках и ВКонтакте. Мир креатива. Можно погуглить, нас можно найти. У нас есть сайт, мы есть везде, мы абсолютно доступны. И везде мы выкладываем анонсы на ближайшие мастер-классы. Вы просто звоните, записываете, записываете деток, там взрослых, потому что возрастная категория практически не ограничена. То есть даже если младшие участники приходят с родителями, там возраст 3-4 года, они, конечно, мало что делают, потому что они в основном бегают и все рассматривают, но родители все равно довольны. Поэтому Мы знаем, что мастер-класс сегодня есть и для нас. Вы расскажете нам, как делать это диво? Боже, ну давай, это Очень расскажите. просто. У нас у меня каждый год просят что-то показать. Мы в прошлом году делали вот такую баночку с, с глазами мумию. А в этом году мы сделаем достаточно простого паука. Нам нужно всего лишь 4 вот таких проволочки. Это называется синельная проволока. Она а и ей с... можно придбать. У нас. Конечно. Ага. Все, все пути ведут к нам. Ага, все ясно. Да, вот 4, у нас 8 ножек у паучка. Мы берем 4 проволочки, складываем их вдвое. Вот, угу. И скручиваем ему голову, вот как получится, так и скручиваем ну, чтобы еще можно было туда глаза приклеить, конечно Ну, глаза это уже не обязательно, он и так страшный ну, будет вот это, Тут на коричневом краще видно, мне Да, здаётся, на коричневом да? лучше видно, но скрутила. вот черное, с черной проволоки мы сейчас скрутим И вот мы просто выравниваем ну, ножки в разные, угу. в разные стороны вот. Тобто буквально две хвилины справа да, и можно оригинально проверить. По возможности можно, ну, кому не сложно, приклеить глазки вот как на этом э, экземпляре. И сделать бусинки нанизать на ножки тогда будет больше, ну, как бы. А, удягается прямо вот так, да? да? просто здесь проволочка, забавно, и она достаточно забавно. просто одевается. Ну вот, собственно, расправить это все. Вот такой у нас. Ну почти и... паучок получился угу. на скорую руку. Более ровнее его нужно расправить, одеть бусинки и приклеить глазки. Слушайте, ну забавно так получается. Быстро, сколько, секунд, тридцать. А 35 вы особо что это в захоле э, Ну, в прошлом году, э, когда мы вырезали тыквы, когда я принесла ребенку домой, он, наверное... Ну, сейчас сидел возле тыквы вот так и смотрю, как горит внутри свеча. Поэтому в этом году, конечно, мы праздник особого торжества не устраиваем, но у меня на столе стоят вот такие тыквы с украшениями, и мы обязательно будем вырезать тыкву, ставить подсвечник, она у нас горит, она у нас долго стоит в доме, поэтому, да, мы в семье так скромно празднуем, а магазин у нас готовится за 2-3 недели, у нас она декорации масштабная. висят, да, гирляндочки вот такие висят, такие достаточно простые То Вже висіть, я так кажу. Уже давно да? висіть, та. Mm -hmm. да. Надо приходити в, ну, ц... в гості. Ну, треба привашать в гості. Звичайно, бо зрозуміло, достатньо легко все це робити, а з приводу гарбуза питання. Взагалі легко дитина зможе впоратися э... з цим завданням чи ну, в принципі треба супровід дорослого? Желательно, просто? да, Желательно з з дорослими, тому що все-таки нож uh -huh. э, і коліща режущі предмети, я якби как бы, побайююсь деткам все-таки давать, ну у нас діти, ну вот в прошлом году, наверное, минимальний вік був 6-7 років десь так. Ну, вырезали все равно взрослые, потому что э, э, очень толстая вот здесь э, угу. основа у тыквы. Достаточно и, ваш, да, так. достаточно сложно даже женщине ну проткнуть его. Дальше оно как бы легче пойдет, но какие-то первые усилия достаточно сложные, поэтому да, можно деткам, но желательно в сопровождении родителей. Ну, в этом году у нас вот на у нас в субботу будет проходить вырезание тыквы и у. у нас уже записано достаточно много народа, то просят детей, но ну, я предупреждаю, что со взрослыми Редактор Класно а, зробити справжню містичну атмосферу таку у вашому домі можна дуже просто і ми це бачимо на всіх цих прикладах. Ну і навчитися придбати усі матеріали можна в мірі креатива, А тож шукайте додаткову інформацію в соціальних мережах, записуватися на, на майстер-класи, тому що треба заздалегідь да, зареєструватися, так, аби бронювати собі місце. Дякуємо вам дуже. Спасибо, Варвара. Так швидко якій поліція. Не успіл заміті дуже нічого з Липкапочка, хотя быстро. Быстро. Да, и вы тоже можете это сделать, приходите, пожалуйста, ну а мы двигаемся дальше и переходим к рекордам.